Виталий Шигуров. Добрый день. Добрый день, лучший сервис. Спасибо большое за столь высокую оценку. Являюсь вашим постоянным клиентом Киевская. XC60 D5 2010 год, 75 тысяч. Второй раз за последний месяц заметил, что после трассы часа 2,5 без пробок со скоростью 90-110 приезжаю на дачу. Пока разгружаюсь, машина стоит на холостых минут 5-7, а потом я глушу ее, не садясь в салон с улицы. И поэтому слышу в течение 3 секунд жужжание у руля, его блокировка. И еще один пугающий меня под авто в районе задних колес жужжание, похожее на затягивание автоматического ручника. Но у меня он не авто и машина на ручнике. Подумал о бензонасосе, переживаю, норма ли это или это его недовольная работа. Предвестник проблем. Топливный фильтр меняю исправно, в баке, как правило, топлива больше половины, всегда заправляюсь Лукойл Москва. Или может есть еще какой-то механизм, который может также жужжать электромеханически, но показалось, что сзади. Спасибо вам. Электромеханические, на D5 2010 года, я скажу честно, сейчас уже так не припомню, если вдруг на вашем автомобиле стоит турбина с изменяемым углом атаки, или, например, по-моему, вихревой заслонки уже не было, то после того, как вы заглушили автомобиль, может жужжать именно... Давайте так, основные вещи, которые жужжат на дизельных автомобилях после того, как их заглушили. Мы заглушили, срабатывает блокиратор, он издает звук джик. Дальше и снаружи автомобиля. Это электропривод вихревой заслонки и актуатор турбины, если на вашем автомобиле стоит турбина с изменяемым углом атаки. Да, эти вещи, они могут жужжать, издавать похожие звуки, как вот вы приводите пример с электрическим ручником. Это является нормальной работой. Но в любом случае, если вдруг есть возможность записать данные видео, отправьте нам их в WhatsApp, номер телефона вы знаете. В свою очередь мы посмотрим видеоролик и уже сориентируем вас на предмет этих звуков. Являются ли они поводом для того, чтобы посетить сервис, или это нормальная работа, скажем так, электрической части автомобиля Volvo.